Bueno, pues ¿sabéis de qué me he dado cuenta? Вы знаете, что я понял? ¿Os lo digo? Скажу вам? No, no lo digo. Не буду говорить. No lo digo. Нет, не буду говорить. Bueno, vamos al libro de los Hechos, que es lo que hoy vamos a leer esta tarde. Давайте откроем книгу Деяний. Это то место из Писания, которое будем сегодня читать. Venga, que lo voy a decir. Ладно, хорошо, я вам скажу. Mira, aquí hay un pañuelo de estos. О, смотрите, здесь есть даже салфетка для очков. Pues que estoy contento de estar aquí, muy contento. И я очень рад находиться здесь, очень рад. A mí todos me dicen, es que te echamos de menos. И все мне говорят, как скучали по мне. Yo también os echo mucho de menos. И я тоже очень скучал по вам. Sobre todo estas reuniones. Я больше всего по этим собраниям. Los cantos. Песни. Os echo mucho de menos. Я очень сильно скучаю по этому. Me siento como me siento como en una fiesta. И я чувствую себя как на празднике. Es como me siento. Вот как я себя чувствую. Es como el que viene de un desierto y encuentra agua. Это как если бы идти по пустыне и найти воду. Esta es la verdad, no son sentimientos, os lo digo de verdad. И я вам говорю то, что есть истина. Это не чувство, не сентименты. Entonces, yo no sé lo que podré decir, pero me siento bendecido, me habéis bendecido con vuestro cariño, vuestro entusiasmo, con vuestra entrega, con los cantos, con la predicación. Я чувствую себя благословленным через ваши песни, через ваши слова, через ваши проповеди, через вашу любовь, через теплоту вашу. Esa es la verdad. Это правда. Спасибо. Esa es la verdad. Bueno, vamos al tema que nos ocupa esta tarde. Хорошо, давайте перейдем к нашей теме на сегодня. Bueno, hemos hablado de muchos temas y temas muy básicos para el cristianismo, esa es la verdad, muy básicos. И на самом деле мы уже об очень многих темах поговорили, и для христианства это основные темы. Hemos hablado de temas que, si lo habláramos en ropa, sería el fondo de armario. Если бы мы сейчас привели в пример, как и говорили бы об одежде, то это как если бы гардероб рассматривать. Sí, es como sería el fondo de armario. Это как если бы глубина гардероба. En ropa, el fondo de armario es tener muchas camisas blancas, azules, que es lo más predominante. Eso es lo que se llama fondo de armario. Хорошо. Наполнение гардероба. То есть в гардеробе, да, это где висят рубашки разного цвета, белого, голубого. No. O sea, tú no puedes tener en un armario todas las camisas de color rosa. No se lleva, puedes tener una. Например, ты же не можешь все рубашки, чтобы у тебя были розового цвета. Можешь одну иметь розового цвета. Pero tener azules, diferentes tonos de azules. Но иметь разные рубашки голубого цвета blancas, и белого. Eso se llama fondo de armario. Это как фон гардероба. Sí, porque son la ropa que normalmente más utilizas. Потому что это обычно та одежда, которую ты одеваешь. Vale, pues lo que hemos predicado en esta convención tiene que ver con este fondo de armario, que es una base, que es un principio en el cristianismo. Поэтому все темы, которые мы проповедовали до сегодняшнего дня, это как своего рода вот эта вот глубина, фон этого гардероба, очень важные вещи в христианстве. El Señor nos ha bendecido, hemos escuchado. Мы слышали, как Господь, что El Господь cristianismo es llevar fruto. благословил в христианстве через плоды. Es ir de gloria en gloria, de paso en paso, de fe en fe. Шаги веры от славы в славу, от веры в веру. Es tener gozo, es tener amor. Иметь любовь, иметь радость. Esto es un fondo de armario, son frutos del Espíritu. Это и есть вот этот вот фон гардероба, это и проявлять плоды Духа. Entonces, hemos escuchado mucho de un fondo de armario. Тогда мы слышали очень много именно о фоне гардероба. Это очень важные и жизненно важные вещи для Vale, yo os he христианства. dado una tarea. Хорошо, я вам задавал домашнее Y es una задание. tarea que quiero mirar con vosotros. И сегодня хочу я вот это вот задание посмотреть сегодня вместе с вами. Sobre todo quiero que vosotros me predicáis a mí de estas historias. И больше всего я хочу, чтобы вы мне сами проповедовали по этим историям. Porque veo una confusión en muchos. Потому что во многих я вижу непонятность.
veo confusión. Я вижу вот это вот заблуждение. Entonces, en todas estas historias que vamos a ver cosas principales. Поэтому Base, vamos a ver base, cosas principales. во всех этих историях мы будем смотреть самые главные существенные вещи, которые являются основополагающими. Vale, yo os pregunto, de las 5 historias que hemos leído, Хорошо, вопрос у меня. Из 5 историй, которые я вам Cinco задал hemos leído. прочитать, Cinco 5 историй historias. надо было прочитать. ¿en cuántas de ellas habéis visto presente al Espíritu Santo? Во скольких из них вы видели, как Дух Святой присутствует? ¿Simsem? Во всем? ¿Simsem? Vale, sí, sí. No, Нет, нет. no. ¿Ah? En 4 historias В 4. está la presencia del Espíritu Вот Santo. там присутствует Дух Святой. Vale, y en ellas 4 que está la presencia del Espíritu Santo, Хорошо, и вот в этих 4, где присутствует Дух Святой, es un motivo específico por el cual Él está. там есть определенная причина, по которой Он там находится. ¿Sí? Si nosotros vamos al libro de Génesis, Если мы откроем Бытие, al capítulo 1 del libro de Génesis, y esta era mi enseñanza a la que hoy iba a llegar, pero es la que yo iba a hablar, que posiblemente sigamos en otro momento, pero quiero centrarme en esto que estamos en в первой esta tarde. главе это то, с чего я начал, и я к чему хотел бы подвести, и, возможно, еще буду учить в Dice какое-то así, время. el versículo 2 del capítulo 1 del libro de Génesis. La reunión anterior miramos el capítulo 1, versículo 1, ahora miramos el capítulo 1, o sea, el capítulo 1, versículo 2. Хорошо, мы на прошлом собрании смотрели, рассматривали и говорили о 1 стихе 1 главы. Сейчас мы будем смотреть 2 стих 1 главы Бытия. Dice, la tierra estaba desordenada Земля же была безвидна или в беспорядке y vacía. и пуста. Ahora dice, y las tinieblas estaban sobre la faz del abismo. И тьма над бездной. Y el Espíritu Santo se movía sobre el faz de las aguas. И Дух Божий двигался над водою. Aquí vemos versículo 2, Перед нами capítulo 1. 2 стих 1 главы. Hemos avanzado poco en este precioso libro. И вот в этой драгоценной книге мы чуть-чуть только продвинулись. ¿Sí? Versículo 2 Это всего лишь 2 del стих capítulo 1. 1 главы. Ya vemos al Espíritu Santo Но мы уже в этом 2 стихе видим Дух Святой, tapando un agujero, poniendo orden en el desorden. в котором, и мы видим его в таком положении. Он приводит в порядок то, что в беспорядке, и он также наполняет пустоту, которая была. Cubriendo lo que no estaba cubierto, Покрывая то, что было не покрыто. ordenando lo que estaba desordenado. Приводя в порядок хаос, который был. Versículo 2 И это только 2 стих del capítulo 1. 1 El главы. Espíritu Santo moviéndose. Дух Святой в движении. Mira, las cosas no tienen movimiento. Ты знаешь, вещи, они не имеют Las cosas движения. inanimadas no tienen movimiento. Бездушные вещи не имеют никакого действия или Pero las движения. cosas animadas tienen movimiento. А вот те, которые, они Entonces, одушевленные, aquí nos они двигаются. habla del Espíritu Santo como una persona Тогда здесь нам говорится о Духе Святом как о que личности, se movía, который двигался, que ordenaba, который приводил в порядок, que cubría, покрывал, ¿sí? Donde había una necesidad. покрывал те места, где была нужда. Entonces, el Espíritu Santo, este es el actor que nosotros vemos a menudo en la Biblia. Тогда перед нами Дух Святой как актер, которого мы очень часто встречаем в Es el Библии. que nosotros vemos actuar en la Мы Biblia. видим, как Он действует в Библии. Entonces, en el capítulo 8 del libro de los Hechos, Итак, в 8 главе книги Деяний, aquí vemos versículo 5. 5 стих. Dice, Felipe. Vale, ¿quién era Felipe? Так Филипп. Кем был Филипп? Felipe era un diácono. Филипп был диаконом. Eso es lo que él era, un diácono. Да, он был диаконом. Ese era un hombre escogido, ¿sí? Eso era un cargo dentro de la iglesia. Получается, он был избран для определенной работы. Ему поручили внутри церкви что-то. Vale, en la iglesia hay pastores,
И хорошо, в церкви есть пасторы, hay obispos, есть епископы, hay ancianos, есть старейшины, hay diáconos, есть диаконы, hay ujieres. есть те, которые служат. Un ujier es uno que controlaba. Cuando la Biblia dice, el que está con el novio es la novia, más el amigo del novio. Да, и вот этот вот, как можно сказать, служитель или ухер, у нас это тоже выражение есть, ухер. Если в Библии мы читаем, что жених, он как бы подлежит невесте, но есть еще друг жениха. Sí, ese es el ujier. Вот он и есть вот этот ухер, служитель, тот, который Esa все palabra устраивает. viene de la corte de los reyes. Да, это слово, оно берет начало в королевских дворах. Es el que controla la entrada a la habitación del rey. Да, получается, это тот человек, который контролировал вход царя в свои покои, Y дворецкий. de ahí viene esta palabra ujier. Да, и вот оттуда берет начало свое слово Entonces «ухер». tenemos diferentes cargos en la iglesia. Получается, что в церкви у нас есть различные поручения. ¿Sí? Entonces aquí vemos que hay un diácono. Тогда перед нами диакон. ¿Qué es un diácono? Что значит диакон? ¿Cuál es el cargo de un diácono? Какова функция диакона? El cargo de diácono tenía que ver con tareas prácticas, administrativas y de un servicio dentro de la iglesia. В церкви это означало, что приводить в исполнение именно в плане администрирования и практические вещи в церкви. Sí, pero los diáconos son servidores oficiales en la iglesia. И диаконы – это официальные служители в церкви. Si nosotros comparáramos a un diácono y a un pastor, la diferencia entre ellos es que un diácono no tiene la responsabilidad de enseñar, aunque puede enseñar. Теперь, если мы сравним поручения или функции, которые выполняет пастор и диакон, то мы увидим, что у диакона, у него нет обязанности учить в церкви, хотя бы он может учить в церкви. No es indispensable que enseñe. Да, для него не было запланировано, чтобы именно он учил. Pero puede enseñar. Но может Entonces aquí учить. vemos un diácono Тогда перед нами диакон, que se llama Felipe. которого зовут Филипп. Este hombre un día fue escogido en la iglesia И этот человек однажды был избран внутри церкви para un servicio social, que es lo que hemos dicho. для того, чтобы социально обслуживать людей. То, что Servir мы сказали, mesas. да, накрывать на Ayudar столы, a otros a que tengan comida cuando se sientan a comer. да, помогать другим, чтобы им доставалась пища, когда они садятся за Pero con столом. este hombre pasó algo excepcional. Но исключительные вещи произошли в жизни этого человека. Este hombre cuando entró al ministerio a ser diácono hubo una persecución en Jerusalén. Получается, что когда этот человек вошел вот именно в роль служителя, диакона, в этот момент воздвиглось гонение на церковь в En la Иерусалиме. iglesia primitiva nosotros vemos persecución, esa persecución, esa persecución, esa persecución, esa persecución, esa persecución. Los cristianos eran perseguidos en cualquiera de sus lugares donde estaban. Ранняя церковь, то, что мы наблюдаем в ее жизни, это преследование за преследованием, за преследованием, за преследованием. Христиане, где бы ни оказались, всегда были преследуемыми. ¿Sí? Entonces, este era un caso más de una persecución. Тогда перед нами еще один пример того, что было гонение. Este hombre en la persecución decidió ir a la ciudad de Samara. Хорошо, этот человек Самара от гонения решил поехать в Самару. Samara, que es lo más próximo a nosotros. No se llama Samaria, pero eso está muy lejos. Este fue a Samaria. Ну, мы возьмем близкий к нам город Самара. Хотя бы он поехал в Самарию, это далеко от нас, поближе к нам Самара. Vale, cuando llegó allí, Хорошо, приехав туда, dice, прибыв туда, versículo 9 dice, había un hombre 9 стих. que se llamaba Simón, Находился же в городе некий муж по имени Симон, que antes, léelo bien, esto es который, una palabra clave, antes перед тем ejercía la magia en aquella ciudad y había engañado волхвовал и изумлял a mucha gente. народ самарийский. Entonces, aquí de cómo nos está hablando, presente o pasado. Хорошо, здесь мы видим прошедшее время или настоящее? Прошедшее. Antes. Перед. O sea, lo que está diciendo es раньше. que cuando Felipe llegó a Samaria encontró un hombre que antes То есть нам говорится, что Филипп, прибыв в Самарию, он встретился с человеком, который раньше, se dedicaba a lo que se dedicaba. он, да, был занят тем, чем он был занят. Pero dice que Felipe llegó a esa ciudad y se puso a predicar. Но
Туда прибыл Филипп и начал проповедовать. Versículo 12 dice, Felipe predicaba, anunciaba el Evangelio del reino de Dios y el nombre de Jesucristo, y se bautizaban hombres y mujeres. Филипп благовествовал о Царстве Божьем и об имени Иисуса Христа, и крестились и мужчины, и женщины. También creyó Simón Уверовал и сам Симон. y se bautizó И крестился. y estaba siempre con Felipe. И не отходил от Филиппа. Yo te pregunto, У меня вопрос. ¿era creyente? Он был верующим? Vamos a mirar el contexto. Давайте посмотрим контекст. Si aquí cualquiera de nosotros Если ha dejado su vida pasada, взять любого из нас, тот, который оставил свою прежнюю жизнь, antes да, то, что было перед me тем, drogaba, раньше я ya no me drogo. да, употреблял наркотики, сейчас нет. Escuché a Pepe Luis Я predicar услышал проповедь из уст Пепе Луиса y creí, и уверовал. ¿sí? Да? Y un día me bauticé. И однажды я и Esto es lo que крестился. hizo este buen señor. Это то, что произошло с этим Esto lo господином. escucharon en Jerusalén. Об этом услышали в Entonces Иерусалиме. aquí vemos un diácono que sirve mesas y predica. Тогда перед нами диакон, который обслуживает столы и проповедует. No tenía que predicar, no era indispensable que tuviera esta cualidad, pero este sí lo hacía. Теперь, в его обязанности не входило обязательно проповедовать, но мы видим, что да, он это делал. Vale, sobre Felipe, ¿sí? Había un pastor. Хорошо, над Филиппом был пастор. El pastor se llamaba Pedro. Его пастора Versículo звали 14. Петр, Los 14 стих. apóstoles oyeron que en Samaria había un avivamiento. Апостолы, услышав, что самаряне приняли Слово Божие, или в Самарии началось Y fueron allá, пробуждение, fue Pedro y Juan, que eran los pastores de la iglesia de Jerusalén. да, к ним прибыли Петр и Иоанн, которые были пасторами в Иерусалимской церкви. Dice, vinieron, oraron por ellos para que recibiesen el Espíritu Santo. Которые, придя, помолились о них, чтобы они приняли Духа Святого. Y les imponían las manos y recibían el Espíritu Santo. Они помолились о них, возложили на них руки, и они приняли Духа Святого. Cuando Simón vio que por la imposición de manos los apóstoles se daba el Espíritu Santo, lo quiso comprar. Симон же, увидев, что через возложение рук апостольских дается Дух Святой, принес им деньги. Yo pregunto, У меня вопрос. ¿por Simón también oraron Pedro y Juan para que recibiera el Espíritu Santo o no? За Симона, Петр и Иоанн тоже молились, чтобы он принял Святого Духа или нет? Vamos a ver qué dice el pastor. Давайте посмотрим, что говорит пастор. El pastor, o sea, el pastor en la iglesia es importante. Да? Пастор, тогда получается, пастор в церкви, он важен. ¿El pastor qué dijo? Пастор что сказал? Tu dinero perezca juntamente contigo. Серебро твое, да будет в погибели Porque тебе. has pensado que tú puedes comprar el don de Dios. Потому что ты помыслил дар Божий получить за деньги. Mira, a mí me acaban de decir hace 10 minutos, Вот 10 минут назад мне сказали, que alguien ha hecho algo mal, что кто-то сделал что-то pero que плохое, luego se arrepentirá но потом он об этом покается y se pondrá en paz con Dios. и примирится с Богом. Esto es comprar el don de Dios. Aquí nadie puede comprar el don de Dios, que es la salvación. Nadie. Но спасение никто не может купить. Это не покупается за деньги. Никто. ¿Qué le dijo el pastor? Что сказал пастор? El dinero que se queme juntamente contigo. Да сгорят деньги твои вместе с тобою. ¿Sí? Да. Él se había bautizado. Но он крестился Y creyó. и уверовал. Y había dejado la vida antigua. И уже оставил прежнюю жизнь.
¿Cuántos de aquí han dejado la vida antigua? Сколько здесь находящихся оставили прежнюю жизнь? ¿Cuántos de aquí han creído? Сколько из здесь находящихся cuántos de aquí se han уверовали? bautizado? И сколько крестились? Automáticamente todo arreglado. Revisa el corazón. Если считаешь, что автоматически все уже в порядке, пересмотри свое сердце. No quiero acusar a nadie. Я никого не хочу обвинять. Quiero llevarte a una verdad bíblica. Хочу подвести тебя к библейской истине. Aquí el pastor dio su definición sobre este hombre. Здесь пастор дает свое заключение по поводу этого человека. Le dijo, tu corazón no es recto delante de Dios. И он ему сказал, что твое сердце, оно неправо перед Богом. Arrepiéntete de esta maldad Покайся в этом y зле ruega a Dios. и проси Si Бога. quizá tal vez quiera perdonarte. Может быть, он захочет тебя простить. ¿Lo ves? Ты видишь это? Esto es lo que dijo el pastor. Вот что сказал пастор. Duro, ¿verdad? El pastor este, ¿no? Жесткий, да, пастор это? ¿O dijo la verdad? Или он сказал истину? Dijo la verdad. Он сказал истину, ¿Sí? да? Este hombre no dijo, pero que me he bautizado, Этот человек que yo soy creyente, не стал аргументировать, да я верующий, я крестился, pero que yo llevo aquí 25 años. да я здесь уже 25 лет. No. Нет, Él no dijo nada. Он ничего в ответ не сказал. Él dijo, te veo, versículo 23, en prisión de maldad. Ибо вижу тебя в узах зла, узах неправды. Vale. Aquí está viendo el pastor maldad en el corazón de un hombre que se había arrepentido y se había bautizado. Хорошо, перед нами пастор, который видит, что в сердце этого человека есть зло. И этот человек при этом покаялся и крестился. Él no se justificó. Он не оправдывался. Él dijo, rogad vosotros Он сказал, помолитесь вы por mí за al меня, Señor, Господу, para que nada de esto que habéis dicho me acontezca a mí. дабы не постигло меня ничего из сказанного вами. Wow. Вау. Yo te pregunto, У меня вопрос к тебе. en el final de esta historia que la acabamos de leer, ¿era creyente? К концу этой истории, которую мы только что прочитали, он все еще оставался верующим? Все еще был верующим? Tenéis que contestar. Вы должны ответить. El pastor, ¿qué le dijo? Пастор что ему сказал? ¿Qué le dijo el pastor? Что сказал ему пастор? No pareces a un creyente. Что ты не похож на верующего. No oró por él. Не молился за него. Y le dijo la maldad que había en su corazón. И при этом сказал о том зле, Y le которое было в habló его сердце. de que estás en prisión de maldad. И сказал ему, что ты вообще находишься в оковах зла. Había creído, Он уверовал se había bautizado. и крестился. ¿Y el mensaje del pastor cuál fue? А какую весть ему дал пастор? No has empezado. Ты еще даже не начал. Mira a ver si el Señor te perdona. И молись Богу, простит Он тебя или нет. Aquí el pastor está casi excluyéndole. Здесь почти что пастор вообще его исключает. ¿Puedes decir amén? Можешь сказать аминь? El pastor está dudando, Пастор сомневается, pero este creyó но он уверовал y se bautizó. и крестился. ¿Cómo interpretas tú a uno que se siente y vive contigo, que se ha bautizado y que ha creído? Хорошо, как ты истолковываешь положение человека, который живет рядом с тобою, садится рядом с тобою, он покаялся и крестился? ¿Cómo lo interpretas tú? Каким ты его видишь? Creyente. Верующим. No tenemos a ninguno que tiene un corazón de maldad. Мы никого не считаем, что у кого-то есть сердце со злом Aquí en внутри. esta sala hay personas que hacen lo que les da la gana y luego tratan de arrepentirse. Да, здесь, среди нас, в этом зале, есть люди, которые живут, как им заблагорассудится, и потом 20 они años стараются aquí, 20 покаяться. años aquí viviendo. 20 лет живя здесь.
y hacen lo que les apetece. и делают то, что им хочется. Pero aún así nunca pierden el estatus de И cristianismo. при этом никогда от христианства не Vale, отпадают. según las palabras de Pedro, ¿sí? Le aconsejó, ora a ver si el Señor te concede el arrepentimiento. А этот человек, отталкиваясь от того, что сказал Петр, сказав ему, ты помолись и посмотрим, Господь вообще простит тебя или нет. No sabemos su historia hasta el final. Мы до конца его историю не знаем. Pero en la historia que la Biblia nos cuenta, a los ojos del pastor este hombre quedó excluido. Но тот контекст, который мы видим перед нами в Библии, пастор исключил этого человека. Porque el resto recibieron el Espíritu Santo. Потому что другие, да, получили Святого Духа. Vale, vamos a la segunda historia. Хорошо, переходим ко второй истории. Tiene que ver con este mismo diácono. И она тоже связана с тем же самым диаконом. Después de que pasó esta historia, este hombre es hablado y le dice un ángel del Señor que se vaya a cierto lugar. Хорошо, после того, как все закончилась история в Самарии, Филиппу ангел Господень сказал, встань и иди на юг. Y se va al camino de Jerusalén a Gaza, el cual es un camino desierto. На дорогу, идущую из Иерусалима в Газу, на ту, которая пуста, которая пустынна. Él se levantó y fue. Он встал и пошел. Vale, pasos de fe, hemos hablado de paslusañe, hemos hablado de escuchar la voz de Dios, hemos escuchado de ese paso de fe, hemos escuchado de todas estas cosas, ¿no? Хорошо, мы обо всем этом уже слышали. Шаги веры, послушание, быть послушным тому, куда Бог Hemos зовет. hablado de que la mies es mucha, los trabajadores son pocos. Мы говорили о том, что жатва большая, работников мало. A este Felipe le cayó el gordo, este tenía curro para aburrir, este no tenía tiempo de estar parado. Ну, а Филиппу выпало вообще очень много работы. У него настолько ее было много, что даже некогда было остановиться. Ahora el ángel le llama para que vaya al lugar que tiene que ir y él da un paso de fe y va. Él deja el avivamiento de Samaria y se va a un sitio donde no hay nadie. Ты представь себе, какой шаг веры ему нужно предпринять. Ангел ему говорит, оставь пробуждение, которое успешное пробуждение в Самаре, оставь это все там и иди туда, где пустыня. Él ni duda. Он даже не Se levanta y va. сомневается. Встает и Y идет. sucedió que un etíope, eunuco, И вот муж, эфиоплянин, Евнух, funcionario de Candace, reina de los etíopes, вельможа Кандаки, царица Эфиопской. vale. Cuando aquí dice eunuco, Хорошо, здесь написано ¿tú sabes lo Евнух. que es un eunuco? Ты знаешь, кто такой Евнух? Es un hombre castrado. Да, это кастрированный человек. En este caso le castraron por ser el que era y que nunca tuviera una relación con nadie de la corte de la reina. Получается, что его кастрировали именно с тем планом, чтобы поставить служить при дворе царицы Эфиопской, при этом, чтобы он ни с кем не имел никаких Este no fue por взаимоотношений. voluntad propia. Он это сделал не по собственной воле. Este fue castrado para evitar una relación sexual con alguien de la corte de la reina. Получается, он был кастрирован с тем планом, чтобы ни с кем, кто служит при дворе этой царицы, у него ни с кем не было Vale, сексуальных este взаимоотношений. hombre había ido, esto es una tarea, desde Etiopía hasta Jerusalén. Хорошо, вот, да, задание ему было из Эфиопии в Иерусалим прийти A adorar. на поклонение, A adorar. поклоняться. He venido a adorar tu nombre. Я пришел, чтобы He venido a поклониться adorar tu nombre. тебе. Я пришел, чтобы поклониться твоему Este имени. fue desde Etiopía hasta Jerusalén a adorar. И вот перед нами человек, который пришел из Эфиопии в Иерусалим, чтобы поклоняться. Yo te pregunto, У меня вопрос к тебе. ¿era creyente? Он был верующим? No, Нет, no era creyente. он не был верующим. Necesitó de la segunda parte de la historia. Ему нужно было пройти через вторую часть в этой истории. Volvía en su carro leyendo. Este leía también la Да. palabra.
Он возвращался на своей повозке и читал. Он еще и читал при этом. Él fue a adorar y Oh. volvía leyendo, como Oh. va Seriosa en el tren por la mañana, leyendo la palabra. Да, он приехал в Иерусалим на поклонение и возвращался оттуда, читая Писание. Сережа, вот, например, в электричке едет учиться, читает. Este hacía lo mismo, volvía a la carreta e iba leyendo. Он делал то же самое, едет на повозке и читает. Leería, iba medio, a ver si veía las letras, pero Da, este leía. Буквы скакали, но он читал. La Biblia lo refleja, dice, el Espíritu Santo Библия нам как раз об le этом dijo a говорит. Felipe, acércate junto a ese carro. Дух Святой сказал Филиппу, приблизься к этой повозке. Acudiendo Felipe, oyó que leía del profeta Isaías Филипп подошел и услышал, что он y le читает preguntó пророка que si Исаию. entendía lo que leía. И спросил, разумеешь ли, что читаешь? ¿Esto pasa aquí alguna vez en Reto? Такое в Рету O cada происходит uno lee хотя lo бы que le раз. apetece, como le apetece, lo que le apetece, lo que entiende, no entiende. No nos importa nada de lo que la gente entiende y no entiende. Люди Cada uno читают, tiene su ritual y vamos adelante. люди читают, что хотят, когда хотят, где хотят, и нам вообще все равно, что они читают, понимают, не понимают, свой ритм у каждого есть, и все. A este le preguntaron que si entendía. Этому, по Y крайней él мере, dijo, nadie me explica nada, ¿cómo voy a entender? задали вопрос, ты понимаешь? Он отвечает, если мне никто не объяснит, как я Vale. пойму. El Хорошо. pasaje que leía era este, como oveja a la muerte fue llevado. А место из Писания, которое он читал, было это. ¿Cómo va a ser creyente si no entendió que Cristo fue llevado a una cruz? ¿Cómo va a ser creyente en ese punto? Es Как imposible. овца веден был он на заклание. Хорошо, как он мог быть верующим, если он не понимал, что овца, веденная на заклание, это Христос, веденный Si на no крест? entendía que fue como cordero mudo delante del que lo trasquila y no abrió su boca. Si él no entendía esto de Isaías, ¿cómo era creyente? Как он мог быть верующим, если он не понимал это место из Писания, что как овца веден он был на заклание, и как агнец пред стригущими его был безгласен? Él preguntó y dijo, Felipe, yo te ruego que tú me expliques, ¿de quién habla esto el profeta? Он, отвечая Филиппу, сказал, я прошу тебя, расскажи мне, скажи мне, о ком это пророк говорит? ¿De sí mismo? О себе ли? O sea, estos son muestras de que no entendía ni papa. Это доказательство, что он вообще ничего не Аминь. понимал. Скажи аминь. O sea, no era creyente, Итак, он не был верующим. aunque iba a Istra a las reuniones, no era creyente Хотя бы он в Истре ходил на собрания, y leía las escrituras, pero no era но он не creyente. был верующим и читал Писание, No но не был entendía ni верующим. papa. Он не понимал ничего. Esto es lo que le pasaba a este. Вот что происходило с этим человеком. Y Felipe le explicó И Филипп ему объяснил. y le dijo, comenzando desde Isaías, le anunció el Evangelio de Jesús. Начиная от этого места Писания в Исаии, и Филипп благовествовал ему об Иисусе. Y él vio en el desierto agua И вдруг они увидели посреди y пустыни dijo, воду. ¿y me puedo bautizar? И он сказал, могу ли я креститься? Felipe le explicó desde Isaías hasta el bautismo, el Evangelio, la muerte de Jesús en la cruz, etcétera, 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 etcétera. Филипп ему объяснил от того самого места Исаии и дошел до крещения, до Христа, до того, как он пошел на крест, о смерти, воскресении и так далее, и так далее. El pastor le preguntó, en este caso el pastor era el diácono. Felipe aquí estaba haciendo el papel de pastor. Да, и здесь пастор, в этом случае Филипп, диакон, но он здесь выполнял роль пастора, спросил его. Él estaba haciendo el papel de pastor. No vino nadie encima para bendecir. Él mismo bendijo. Здесь мы видим, что никто не пришел поверх него, чтобы благословить. Он сам здесь Y le благословил. dijo, si crees, Если веруешь, если веруешь, puedes. можешь. Él dijo, creo Он сказал, верую, que Jesucristo что Иисус Христос, es el Hijo de Dios. Сын Божий. Entonces, él llegó a un conocimiento que no tenía cuando empezó a hablar con Felipe. Получается, что он пришел к определенному пониманию и познанию, которого у него не было до встречи с Филиппом. Leía la Biblia Читал Библию, да. y se movió kilómetros para ir a adorar.
И он проделал огромный путь, чтобы прийти на поклонение, Sí, да, pero no era creyente. но не был верующим. No era salvo, Он не был спасенным, porque no entendía de la cruz del Calvario. потому что он не понимал о кресте No Голгофа. entendía si el que fue como oveja al matadero, ¿quién era el que fue como oveja al matadero? Он не понимал, тот, кто был введен на заклание, как овца, кем он был, кто это Él ni был. lo sabía, Он даже и не знал об этом. pero simpatizaba con cristianismo Но он симпатизировал христианству. y por eso se movía miles de И kilómetros поэтому он проделывал вот этот огромный путь, para ir a adorar. чтобы прийти на поклонение. Dice que el eunuco se fue con gozo. Написано, что Tengo Евнух, gozo en mi alma, gozo en mi alma, gozo en mi alma y en mi ser. Евнух продолжал свой путь, радуясь. Él no estaba gozoso, До, él estaba sin entendimiento, да, до этого он не радовался, он был без aunque понимания. leía la Biblia Хотя бы он читал Библию. y iba a otro país И при en этом una carreta. да, на колеснице он проделал путь в другую А страну adorar. на поклонение. Yo pregunto, ¿a quién adoraría si no conocía? У меня вопрос, а кому он поклонялся, если он не знал? Entonces, aquí vemos un caso, ¿sí? Que hay oración, que hay lectura, pero no hay cristianismo. Хорошо, перед нами такой случай, что есть и молитва, и чтение Библии, но нет христианства. Capítulo 10. 10 глава. Había en Cesarea un hombre que se llamaba Cornelio. В Кесарии был некоторый муж по имени Корнилий. Cornelio. Корнилий. Este era un centurión de la compañía llamada La Italiana. Он был сотником из полка, называемого Италийский. Este era piadoso, Он был благочестивый, temeroso de Dios con toda su casa. боящийся Бога со всем своим домом, Hacía muchas limosnas al pueblo творивший много милостыни y народу oraba a Dios siempre. и всегда молившийся Богу. Wow. Este tenía buenos requisitos, ¿no? Ух ты, у него хорошее описание, хорошие реквизиты. Este tenía... Vamos en aumento, ¿te has dado cuenta que vamos en aumento? Да, обратили внимание, что идем по Hemos возрастающей. pasado de un mago que tenía una actitud penosa Начали мы с колдуна, у которого было просто жалкое a поведение, un hombre que tenía una actitud ejemplar. и перешли к человеку, у которого было примерное Ejemplar, поведение. temeroso de Dios con toda su casa. Примерное поведение, боящийся Бога со всем Hacía домом своим. milagros, hacía muchas limosnas, perdón. Творивший много Oraba милостыни, siempre a Dios. всегда молившийся Богу. Dice, este vio una visión. Он в видении видел. Vio una visión. Он увидел видение. Como a la hora novena del día, un ángel de Dios Около 9 часа дня ангел Божий entraba donde él estaba y le decía, Cornelio, вошел к нему и сказал: Корнилий, le dijo, tus oraciones y tus limosnas han subido para memoria delante de mí. молитвы твои и милостыни твои Tu actitud пришли на память перед Богом. Твое поведение está llamando a la puerta mía. стучит мне в дверь. Стучится мне в дверь. Tu actitud Твое поведение está llamando a mi puerta. стучится в мою дверь. Y le dijo, envía a hombres a Jope a buscar a Simón, Пошли в Иопию людей, что и призови Симона, Pedro. называемого Петром. Le está diciendo, vete allí y llama al pastor.
ему говорится, иди туда и позови пастора. Este es el pastor que oró, este es el pastor que fue a orar por los de Samaria, es el mismo. Это тот же самый пастор, который молился за самарийских. ¿Sí? Да? Entonces, este también tenía mucho trabajo. Тогда у него тоже было много работы. Este Pedro, este tenía mucho curro. Петр, у Петра было Y очень Felipe много tenía работы. mucho curro. И у Филиппа было много работы. Mucho curro. Много. Entonces llama al pastor, que venga al pastor. Тогда позови пастора, чтобы он пришел. Porque es necesario que él te diga lo que tienes que hacer. Потому что нужно, чтобы он сказал тебе то, что тебе необходимо сделать. Wow. Вау. Aquí vemos a un ángel. Тогда перед нами ангел. Un ángel. Ангел. Los ángeles saben todo de la corte de Dios. Ангелы, они все знают, они находятся при царском Cuando дворе. vino el ángel a decirle a María que se va a quedar encinta por medio del Espíritu Santo sin una relación de un hombre, Когда ангел пришел к Марии и возвестил, что она забеременеет без отношений с мужчиной, но через Святого y le dijo, Духа, es más, te voy a decir, tu prima Elizabeth, и более того, он сказал, больше того, твоя родственница, твоя двоюродная que сестра no puede tener Елисавета, hijos, también está embarazada. которая была бесплодной, тоже сейчас забеременела. Entonces el ángel sabía toda la información, en este caso sabía todo, pero le dice, llama al pastor. Тогда ангел, он все знает, но в этом случае он говорит, позови пастора. Al pastor de la iglesia primitiva, que era la iglesia de Jerusalén, Позови пастора ранней церкви, той церкви, которая была в Иерусалиме. que se movía. Да, церковь, которая Iba a Samaria, двигалась. iba a Cesarea. Да, они ходили в Самарию, в Кесарию. Que él te tiene que decir algo. Он должен тебе сказать. Algo te tiene que decir. У него есть что сказать тебе. Entonces fueron, hablaron, llegaron donde Pedro. Пришли, позвали Петра. Pedro estaba en su ritual de oración. Петр находился в своем ритуале, в своей молитве. ¿Sí? Да? Y él, como pastor, él no entendía И он, как пастор, не понимал, que un no judío как может тот, кто не иудей, podría recibir el Evangelio. принять Евангелие. No entendía. Он не понимал. Él estaba cerrado en que el Evangelio solo era para judíos. Он был закрыт или держался только за то, что Евангелие подлежит только иудеям. Y ahí hay un tira y afloja, mata y come, pero ¿cómo voy a comer si yo nunca he comido nada? И там он видит это полотно, опускающееся, поднимающееся, закали и ешь. Он говорит, как я это буду есть, если я никогда ничего нечистого не ел? Al final fue В итоге он идет. y dijo estas palabras, versículo 28. И 28 стих, он говорит следующие слова. Vosotros sabéis cuán abominable es para un judío sentarse o acercarse a un extranjero. Вы знаете, что иудею возбранено сообщаться или сближаться с иноплеменниками. Ya parecía que Pedro ya casi se había entregado a la causa y llegó allí y dijo, vosotros sabéis lo que estoy haciendo, que es que esto es insoportable estar aquí con uno como tú, es lo que le estaba diciendo. Здесь Петр почти что уже сдался видению, но тем не менее он еще пока этим людям аргументирует и говорит, вы не представляете, насколько мне мерзко вообще находиться с иноплеменниками. Pero como me ha mostrado el Señor, Но Бог мне показал, открыл, que a ningún hombre llame yo inmundo. чтобы я не почитал ни одного человека скверным или нечистым. Este es un paso de fe. Это вот прям вот такой вот шаг Este es веры. ir en contra de lo que entiendes. Шажище веры – это идти против того, что диктует вера. Porque el Señor dice que lo hagas. Но ведь Господь говорит, чтобы ты это Esto сделал. es romper tu estructura. Это называется сломать твою структуру. Él por un tiempo tiró de la какой- cuerda para no ir. Какое-то время он еще сопротивлялся и тянул канат на себя, чтобы не пойти. Pero como el Señor me llamó, Но так как Господь меня призвал, versículo 29 dice, vine sin replicar. поэтому я, будучи позван, пришел беспрекословно. Aquí Pedro se pegó una de entregado, pero sí replicó. Здесь Петр представляет себя как беспрекословно, но он прекословил. Él no quería. Он не хотел. Él dijo que no. Он сказал, что нет. Él dijo que es que menuda
menuda entrega venir a casa de uno como tú. Он как если бы сказал: ничего себе, что я должен, чем я должен пожертвовать, чтобы, насколько я должен отдаться, чтобы прийти к такому, как ты, в дом. Versículo 34 dice que Pedro, abriendo la boca, le dijo: en verdad comprendo que Dios no hace acepción de personas. 34 стих. Петр сказал: истинно познаю, что Бог нелицеприятен. Bueno, este Cornelio, que tenía tantas características, Хорошо, Корнилий, имея такие характеристики, столько характеристик, ¿era creyente? он был верующим? ¿Para qué necesitó un ángel? Тогда для чего ему нужен был ¿Para ангел? qué necesitó al pastor? Для чего ему нужен был бы пастор? ¿Qué es lo que le tenía que decir el pastor? Что должен был сказать ему пастор? El pastor le empezó a hablar y le dijo: en toda nación se agrada del que teme y hace justicia. Versículo 35. Но во всяком народе, боящийся его и поступающий по правде, приятен. Dios envió un mensaje a los hijos de Israel anunciando el evangelio de la paz por medio de Jesucristo. Бог послал сынам Израилевым слово, благовествуя мир через Иисуса Este es el Христа. Señor de todos. Jesucristo es el Señor de todos. Сей есть Господь всех. Иисус Христос Aquí Господь Pedro всех. ya está entendiendo que Jesucristo es para unos, para otros, para los griegos, para los romanos, para los judíos, para los rusos, para los españoles, para todos. Здесь Aquí Петр, ya el pastor está entendiendo lo que no entendía. здесь уже Петр понимает, что Иисус Христос, Он Господь для всех, для римлян, для иудеев, для греков, для русских, для испанцев. Здесь уже пастор понимает то, что он не понимал. Dice: vosotros sabéis lo que se divulgó por toda Judea, comenzando desde Galilea, desde el bautismo de Juan. Вы знаете происходившее по всей Иудее, начиная от Галилеи после крещения, проповеданного Иоанном. Cómo Dios ungió por medio del Espíritu Santo con poder a Jesús de Nazaret, y cómo éste anduvo haciendo bienes, sanando a todos los oprimidos por el diablo, porque Dios estaba con ellos. Как Бог Духом Святым и силой помазал Иисуса из Назарета, и Он ходил, благотворяя и исцеляя всех угнетаемых дьяволом, потому что Nosotros Бог был somos с ним. testigos de todas las cosas que Jesús hizo. И мы свидетели всего, что сделал Он. A este, versículo 40, levantó Dios al tercer día e hizo que se manifestase. Всего Бог воскресил в третий день и дал Ему Se являться. manifestó a los testigos que habían ordenado de antemano, a nosotros que comimos y bebimos con Él después de que resucitó de los Дал muertos. Ему являться свидетелем, предизбранным от Бога, нам, которые с Ним ели и пили по воскресении Его из Y мертвых. nos mandó que testificásemos al pueblo de que Dios ha puesto por juez a Jesucristo de los vivos y de los muertos. И Он повелел нам проповедовать людям и свидетельствовать, что Он есть определенный от Бога судья живых и Y de este мертвых. testimonio de esta palabra dieron testimonio todos los profetas, todos los que en Él creyeren, recibirán el perdón de los pecados en su nombre. И о Нем все пророки свидетельствуют, что всякий, верующий в Него, получит прощение грехов именем Его. Mientras Pedro hablaba estas palabras, Когда Петр еще el Espíritu продолжал Santo эту речь, cayó sobre todos los que oían el discurso. Дух Святой сошел на всех слушавших Слово. Y los fieles de la circuncisión, los que eran fieles a lo contrario, que habían venido con Pedro, se quedaron flipados de ver que el Espíritu Santo también caía sobre los no judíos. И верующие из обрезанных, то есть из другой партии, которая была противна вот этим людям, они, пришедшие с Петром, изумились, были в шоке от того, что дар Святого Духа излился и на язычников. Porque los oían que hablaban en lenguas Ибо слышали их говорящих языками y magnificaban a Dios. и величающих Entonces Бога. respondió Pedro: Тогда Петр сказал: ¿puede impedir alguno el agua para que no sean bautizados estos que han recibido el Espíritu Santo
también como nosotros? Кто может запретить креститься водой тем, которые, как и мы, получили Святого Духа? Y mandó bautizarles en el nombre del Señor Jesús. И велел им креститься во имя Иисуса Христа. ¿Qué vemos aquí? Что мы здесь видим? Aquí vemos un hombre con un carácter como de creyente. Перед нами человек, у которого характер, как у верующего. Tú sabes que en el mundo hay mucha gente buena. Знаешь ли ты, что в миру есть очень много добрых людей, хороших людей? Hay gente fiel a su familia, nunca se vuelven a casar, se casan una vez. Есть люди, No son creyentes, no leen la Biblia. Есть люди, которые хранят верность своей семье, они однажды женились и больше так и не стали ни разводиться, ни жениться, но они не верующие, они не читают Библию. Hay gente que da limosnas Есть люди, которые дают милостыню y oran. и молятся, Van a una iglesia y oran. ходят в церковь и молятся. Buena gente. Добрые люди, Pero ni entendían de lo que Jesucristo había hecho. но при этом не понимают, что совершил Иисус Христос. Ni se habían bautizado, Не крестились, ni el Espíritu Santo estaba en ellos. и Духа Святого не было на них. ¿Cómo uno es creyente sin el Espíritu Santo? Как может человек быть верующим без ¿Quién es Святого el que Духа? te guía a toda la verdad? Кто тебя ведет, наставляет на всякую истину? Святой Дух. El Espíritu Santo. El Espíritu Santo te guía a toda la verdad. Дух Святой ведет тебя, наставляет на Sin el всякую истину. Espíritu Santo Без Святого Духа puedes ser un buen hombre, ты можешь быть хорошим человеком, una buena mujer, хорошей женщиной. que oras, Молишься при que das этом, limosna, даешь милостыню, que vienes y das dinerito para que compremos calcetines. да, приносишь деньги, чтобы мы носки купили. Eso no tiene nada que ver con cristianismo. Ничего общего это с христианством не имеет. Una buena persona. Хороший человек. Cristianismo tiene que ver con entender el plan de salvación. А христианство, оно связано с тем, чтобы понять план спасения. Cristianismo tiene que ver con la llenura del Espíritu. Христианство, оно взаимосвязано с наполнением Святым Духом. ¿Sí? Cristianismo tiene que ver con esta fe que tú muestras a la iglesia por medio del bautismo que has creído. Христианство – это именно та вера, которую ты показываешь в твоей церкви, потому что принимаешь водное крещение верой. El pastor tuvo que entender el plan de Dios para aplicárselo a Cornelio. Пастор должен был сам понять Божий замысел, чтобы применить его к Корнилию. Porque el pastor entendía que Cornelio no tenía parte en esto. Потому что пастор до этого момента понимал, что Корнилий не имеет части во всем этом. Aquí vemos a Dios trabajando con el pastor Мы здесь видим, как Бог работает и с пастором, para que lleve el mensaje a Cornelio. чтобы он, в свою очередь, принес весть Корнилию. Si yo soy aquí el pastor, Если я здесь пастор, yo busco a mi Señor para decirte lo que el Señor me ha dicho que te diga. я ищу Господа, чтобы тебе передать слово, которое Господь поручил мне тебе сказать. Yo me preparo para esto. Я готовлюсь Yo ко всему busco de этому. la Biblia para esto. Я ищу Yo в Библии leo, для этого. busco, Читаю, interrogo, oro ищу, молюсь, para decirte, чтобы сказать para тебе, hablarte. чтобы проговорить тебе. ¿sí? Да? Y tengo, como otros, una visión de gente, de personas. Los tengo catalogados. Да? И у меня есть видение, я вижу людей, у меня есть как своего рода каталог, Tengo mi pensamiento. у меня есть мои собственные мысли. Y tengo tal vez algo que decirte. И, возможно, у меня есть нечто, что сказать тебе. Y espero que lo que yo te tenga que decir sea ungido И надеюсь, что de то, parte что de mi Señor. я тебе должен буду передать или сказать, это будет помазано Господом. Aquí Pedro tuvo que ser ayudado
para llevar el mensaje a uno que pensaba que no era digno. И здесь самому Петру нужна была помощь, чтобы дать весть тому, о котором он считал, что он недостоин этой Un вести. buen hombre, Добрый человек перед нами. un buen hombre. Добрый человек. Cornelio era un buen hombre, Корнилий был добрым que человеком, tenía un buen carácter, у которого был хороший que характер, tenía un buen ritual, у которого был хороший ритуал, pero no era creyente. но он не был верующим. Vamos a la siguiente historia, Переходим к следующей истории. capítulo 18 18 глава del libro de Hechos. книги Деяний. 18 глава книги Деяний. Dice, llegó entonces a Éfeso, versículo 24, un judío que se llamaba Apolos. Некто иудей, 24 стих, по имени Аполлос, Era natural de Alejandría. родом из Александрии, Era un hombre elocuente, poderoso en las Escrituras. муж красноречивый и сведущий в Писаниях. Este había sido instruido en el camino del Señor. Пришел в Ефес, и он был наставлен в начатках пути Y siendo Господня. de espíritu fervoroso, И горя духом, hablaba y enseñaba diligentemente lo que concierne al Señor, говорил и учил о Господе правильно, aunque solo conocía el bautismo de Juan. хотя знал только крещение Иоаннова. ¡Wow! Este también era poderoso. Это тоже был очень сильный. Escucha. Слушай. Poderoso en las Escrituras. Сведущий в Писаниях или сильный в Писаниях. Elocuente. Красноречивый. Entretenía, hablaba, la palabra, era uno que tenía toque. Да. Так скажем, что у него была вот эта вот особенность, он был красноречивый, он мог занять людей, когда он говорил. Este seguro que no decía no, porque fue no, porque vino no. Понимаете? No, porque sí fue no. Понимаете? No, sí. Этот То, что я хочу сказать, и я хочу. Вы понимаете? Хочу no, потому что пошел no и вернулся no. No, este era elocuente. Нет, этот Este человек был iba todo, красноречивый, он так не como fuego, говорил. iba todo. Он как огонь все Esto es выпаливал. lo que está diciendo la Biblia de este señor. Да, вот как Библия описывает этого человека. Dice, comenzó a hablar con denuedo en la sinagoga. Он смело начал говорить в синагоге. Apolos, Аполлос. ¿era creyente? Он был верующий? Sí. Да. Este era un pastor de la iglesia de Corinto, Это был пастор Коринфской церкви juntamente con Pablo, вместе с Павлом, con Cefas. с Кифой. ¿Sí? Да? Porque escucho de vosotros que unos dicen, yo soy de Pablo, Написано, что «Я слышу, что кто-то из вас говорит, что я Павлов, y otros son de Apolos, а другие говорят, мы otros son de Аполлосовы, Pedro. а кто-то говорит, O мы sea, Петра». aquí vemos un compendio То есть мы видим de здесь pastores союз de пасторов una iglesia. в одной церкви. Entonces, Apolos era uno de ellos. Тогда Аполлос был одним из них. Y dice, también dice hay un nombre que dice, y otros dice que son de Cristo. Да, и также в этом послании от Коринфян написано, а кто-то говорит, что я Христов. Ahí posiblemente Cristo, la palabra, esté errónea. Los comentaristas dicen que nadie se podría comparar con Cristo. Комментаторы Библии, изучающие, они говорят, что, возможно, там неточное слово стоит, потому что никто бы не дерзнул себя сопричислить, что он Христов. La iglesia de Corinto no dijo, yo soy de Pablo y le escojo antes que a Cristo. No, nadie dijo eso. Да? Никто в Коринфской церкви не дерзнул бы и не сказал никогда, что я предпочитаю быть Павлом раньше, чем Христовым. Si abres Никто. Primera de Corintios un minuto, porque esto es importante.
Este tema es importante. И давайте откроем на секундочку Esto es первое algo que послание debemos de saber. на Коринфянам, потому что это очень важный пункт. и Primera нам de Corintios, capítulo 1. нужно его понять. Первая глава, первого послания Коринфянам. Versículo 12. 12 стих. Unos dicen yo soy de Pablo, otros soy de Apolos, otros de Cefas, yo soy de Cristo, dice aquí. Я разумею то, что у вас говорит 12 стих. Я Павлов, я Аполлосов, я Кифин, а я Христов. Los comentaristas dicen que tal vez este Cristo aquí está mal escrito, no es Cristo, sino está hablando del versículo 14, de Crispo, que es uno que Pablo bautizó, ¿sí? Y era un privilegiado porque Pablo solo bautizó a Crispo y a Gayo. Хорошо, здесь комментаторы Библии, они говорят, что, возможно, здесь стоит ошибка, неправильно написано не Христов, а как в 14-м Криспов, потому что Крисп это был один из двоих, кого крестил Павел, и поэтому он был как привилегированный человек. Versículo 14 dice, 14 стих говорит, habla de este Crispo. как раз он нам и говорит об этом Криспе. Y eso tiene su sentido. И это имеет свой смысл. Porque si no, la iglesia de Corinto lo que estaría diciendo, yo soy de Pablo y Pablo es el que me salva. Да, потому что в противном случае мы можем читать, что Коринфская церковь говорит, я принадлежу Павлову, и я спасся через Si ahí la Павла. palabra Cristo está bien puesta, lo que está diciendo es que la iglesia de Corinto escogía, ¿sí?, a Pablo y rechazaba a Cristo, como que por medio de Pablo podría alcanzar la salvación, y otros escogían a Apolos. Если мы соглашаемся с тем, что здесь все правильно написано, а я Христов, то тогда некоторые из Коринфской церкви, мы должны согласиться, они раньше, чем признать себя Христовыми, избирали Павла, а кто-то говорил, что я Аполлосов, и через них я достиг спасения. Entonces aquí posiblemente haya una mal transcripción. Тогда здесь, возможно, неправильно было записано. Транскрипция неправильная. Esto es algo que me interesaba que supierais. Да, это нечто, в чем я был заинтересован, чтобы вы знали. Pero aquí nos habla de Apolos. Но, возвращаясь к нашей истории, речь идет об Аполлосе. Nos habla de Apolos. Нам рассказывается об Аполлосе. Entonces, Apolos era un pastor de la iglesia de Corinto. Итак, Аполлос был пастором, одним из пасторов Коринфской церкви. Que dice que este hombre llegó de la iglesia de Corinto y llegó a Éfeso. Написано, что этот человек, он прибыл из Коринфа, пришел в Ефес. Esto es muy normal. Это вполне нормально. ¿Sí? Да? Cuando aquí viene Andrés, cuando Juan va a San Petersburgo, cuando a Juanito y Juan y Andrés van a España, llegas a otro lugar con el estatus que tú tienes. Да, это вполне нормально. Здесь, например, сюда приезжает Андрес, или Хуан едет в Санкт-Петербург, или Палео и Андрес едут в Испанию. Приезжают именно в том статусе, в котором они есть. Y este hombre llegó a esta ciudad Éfeso desde Corinto, ¿sí? Y le dieron oportunidad para hablar en la sinagoga. И этот человек, прибывший из Коринфа в Ефес, ему дали возможность кафедры, чтобы он проповедовал. Y él empezó a enseñar en la sinagoga con denuedo. Написано, что он начал смело говорить, проповедовать в синагоге. Y lo oyeron Priscila y Aquila. Услышав его, Акила и Прискила. Ahora, Priscila y Aquila son una pareja que ellos venían de Roma, eran judíos que vivían en Roma, ¿sí? Pero por una persecución. Теперь, Акила и Прискила – это семейная пара, которые, они вообще иудеи, но они жили в Риме, но вследствие гонений они приехали. ¿Sí? Ellos llegaron a Corinto. Приехали в Коринф. Ellos llegaron de Roma a Corinto. Они из Рима приехали в Коринф. Porque el emperador Claudio les expulsó de Roma como judíos que eran. El pueblo judío siempre ha estado perseguido. Потому что, так как они были иудеями, то римский император Клавдий, он выгнал из Рима всех иудеев, и они вынуждены были уехать в Коринф. Иудеи вообще всегда были гонимы.
Llegaron a Corinto, Приехали в capítulo Коринф, 18, versículo 1. 1 стих 18 Y главы. dice, Pablo salió de Atenas y llegó a Corinto. После этого Павел, оставив Афины, пришел в Коринф. Y halló a un judío llamado Aquila, И найдя некоторого иудея по имени Акила, que había recién venido de Italia, который пришел, только что пришел из Италии, con Priscila, su mujer. и Прискила, жена его. Porque Claudio, Потому el emperador Claudio, что Клавдий, император, los había mandado a todos los judíos que salieran de Roma. повелел всем иудеям удалиться из Рима. Entonces aquí vemos que se junta Pablo con Priscila y Aquila y se conocen por medio de un trabajo de hacer tiendas de campaña. Versículo 3. Y como tenían el mismo oficio, Pablo se quedó con ellos y trabajaban juntos en el oficio de hacer tiendas. Получается, Павел, он знакомится с Акилой и Прискилой через то, что у них было одинаковое ремесло. По одинаковости ремесла, 3 стих, остался у них и работал, ибо ремеслом их было делание палаток. Con los que trabajas С теми, с кем ты работаешь. en el mismo oficio. Да, та же самая профессия. Haz una amistad, Дружи, подружись, ¿sí? да? Para que te sigan, Для того, чтобы они могли последовать за тобой, ¿sí? да? Para que vengan, Для того, чтобы могли прийти, para que se sienten contigo. для того, чтобы могли сесть вместе Para с que тобой. por un trabajo haya una amistad, Чтобы вследствие одной и той же работы зародилась дружба, ¿sí? да? Que por medio de cristianismo llega a tener un ministerio juntos. Которая через христианство, через христианство можно достигнуть вместе служения. Versículo 18. Pablo, habiéndose detenido aún muchos días allí, después se despidió de los hermanos y navegó a Siria, y con él iba Priscila y Aquila. 18 стих. Павел, пробыв еще много дней, простился с братьями и отплыл в Сирию, и с ним Прискила и Акила. Aquí vemos a Priscila y Aquila que llegaron a Corinto porque el emperador les había echado de Roma y llegaron a Corinto. Se juntaron con Pablo porque Pablo y ellos tenían el mismo oficio, que era hacer tiendas de campaña. Хорошо, Акила и Прискила переехали из Рима в Коринф, потому что император повелел удалиться всем иудеям. Там они в Коринфе познакомились с Павлом через одинаковое ремесло, через одну и ту же профессию делания палаток. Luego, ya después de esta amistad, caminan juntos y dice que van juntos a Cencrea. После того, как они уже подружились, написано, что они вместе едут и прибывают Versículo 19. в Кинхрее. 19 стих. Llegó a Éfeso y los dejó allí. Достигнув Ефеса, он оставил их там. Pablo a estos que llegaron de Roma les coge, trabaja juntos, viaja con ellos y les deja en Éfeso con un ministerio. Y Pablo se va. Павел знакомится с ними в Коринфе, заводит дружбу, и уже через какое-то время он оставляет их на служение в Ефесе, а сам уезжает. Y entrando en la sinagoga, dice que discutía con los judíos. Написано, что они, войдя в синагогу, спорили с иудеями, разговаривали. Y los judíos le rogaban que se quedara con ellos por más tiempo. И иудеи просили его остаться еще на какое-то время с ними. Pero se despidió de ellos y se marchó. Но когда они попросили его побыть у них долю, он не согласился, простился с ними и уехал. Vale, aquí ya vemos que en Éfeso está Priscila y Aquila cuando llega Apolos a Éfeso. Получается, когда приходит в Ефес Аполлос, там уже находятся Прискила и Акила. Apolos es invitado a la iglesia, a la sinagoga, a predicar. Аполлос приглашен в эту церковь, в эту синагогу, чтобы проповедовать. Lo hacía bien. И он очень хорошо это делал. Había речь, Была речь красноречивой. ¿sí? Había vida, жизнь. había algo que decir. Да, было что-то, что было сказать. Limitado, Ограничен. porque él no entendía todo. При этом ограничен, потому что он не все понимал. Entonces, Priscila y Aquila le escucharon. Тогда, услышав его, Акила и Прискила, Y le llamaron aparte. да, они приняли его или отозвали в сторону. Y dice que le expusieron más exactamente el camino de Dios.
и точнее объяснили ему путь Господень. Este es un pastor que regó lo que Pablo había sembrado en la iglesia de Corinto. Это тот самый пастор, который поливал то, что насадил Павел в Коринфской церкви. Dice, Pablo regó, Pablo plantó y Apolo regó. Написано, что Павел, он посеял, а Аполлос поливал. Entonces, Apolo regaba constantemente la iglesia de Corinto. Получается, что Аполлос поливал, постоянно поливал Коринфскую церковь. La iglesia de Corinto brotaba en dones. И в этой церкви, эта церковь, просто у ней били ключом, били фонтаном дары. Priscila y Aquila, Прискила и Акила. a un creyente, a un pastor. ¿Sí? Le corrige. Получается, Прискила и Акила верующего пастора подправляют. Porque él no conocía en su totalidad. Потому что он не знал всей полноты. Dice, después de eso él fue de gran provecho a los que por gracia habían creído. И написано, что он много содействовал тем, кто уверовал благодатью. Por las escrituras que Jesús era el Cristo. И он всенародно доказывал Писаниями, что Иисус есть Христос. Este era creyente. Он был верующим. Este sí era creyente. Этот, да, был верующим. Necesitaba una sobreexplicación de algo. Ему нужно было, он нуждался в том, чтобы ему Pero era дообъяснили. creyente, Но он был верующим. era pastor. Он был пастором. Era del equipo de pastores de la iglesia de Corinto. Он входил в команду пасторов Коринфской церкви. Аминь. Pero necesitaba una corrección Но он нуждался в этом para исправлении. presentar el camino de una manera más exacta. Для того, чтобы путь излагать более точно. Capítulo 19, 19 глава el libro de los Hechos. Книги Деяний. Aconteció, entre tanto, que Apolos estaba en Corinto, Во время пребывания Аполлоса в Коринфе, o sea, aquí vemos que Apolos, su iglesia era Corinto, pero viajó a Éfeso, predicó en Éfeso, le corrigieron en Éfeso y volvió a su iglesia, que era Corinto, para seguir predicando en Corinto, porque él era el que regaba. получается, что Аполлос, чьей церковью была Коринфская церковь, приезжает на какое-то время в Ефес, там его направляют, подправляют его путь, он возвращается обратно в Коринф, в ту церковь, которую он поливал. Pablo fue a Éfeso. А Павел, пройдя верхние страны, прибыл в Ефес. Bueno, esto es ministerio. Это служение. Esto se llama ministerio. Это называется служение. ¿Sí? Да? Vamos a Polonia, no vamos todos, van algunos No. a predicar. Y otros van a Ferrol, mientras que alguien va a Polonia. Y alguien va a Sevilla, mientras que alguien va a Ferrol y va a Polonia. Y alguien va a ministerio. Это служение. Кто-то едет в Польшу, чтобы проповедовать, не все. Тот, кто поехал в Польшу, вместо него в Феррол едет кто-то другой, чтобы проповедовать. Кто-то из Феррола едет Esto в es lo que Севилью, vemos чтобы aquí. проповедовать. Служение. Вот то, что мы Esto es lo здесь que vemos видим. aquí. Entonces ahora Pablo es el que llega a Éfeso, de donde había vuelto Apolos. Да? То есть Павел сейчас прибывает в Ефес, только что там был Аполлос. Entonces Apolo volvió a Corinto y Pablo se fue a Éfeso. Да? Аполлос возвращается в Коринф, и Павел возвращается в Ефес. Encontró a unos discípulos. И он встретил учеников там. ¿Qué es un discípulo? Кто такой ученик? Eso, exactamente. Eso. Ученик тот, кто учится, у кого есть Un учитель. discípulo es uno que tiene un maestro. Ученик – это тот, у кого есть учитель.
Esos son discípulos. Los Это discípulos tienen un maestro. У учеников есть учитель. Entonces aquí estaban unos discípulos. Здесь мы видим некоторых учеников. Y Pablo, el pastor, И Павел, пастор. Pablo era el apóstol. Да. Павел был апостолом. ¿Sí? Да? Era el hombre, ¿sí?, que establecía iglesias y pastores. Это был такой человек, который учреждал и церкви, и оставлял там пасторов. Este era Pablo, no era simplemente un pastor. Он не просто-напросто был пастором, Era anciano, он был старейшиной. que no tiene ninguna pelea con pastor. Старейшина такой, у которого нет никакой драки с пастором. Es un hombre que mira por el bienestar y la salud de la iglesia. Это тот человек, который всегда заботился о здоровье церкви. Y aquí le vemos que entra en Éfeso И здесь мы видим, как он возвращается или прибывает в Ефес. y ve a unos discípulos. И встречает там некоторых учеников. Aquí Pablo quería saber a qué altura se encontraban estos en la progresión de la revelación divina. Хорошо, здесь Павел пытался понять, на каком уровне находится их процесс прогресса в откровении, которое от Бога они получили. Porque nosotros, el día que nos arrepentimos, no entendemos nada. Потому что мы в тот самый день, когда мы покаялись, мы ничего не понимали. Lloramos, Плакали, reímos y смеялись abrazamos. и бросались в объятия друг другу. Ni papa podemos decir. И ничего при этом не можем объяснить. Eso significa arrepentimiento. Это называется покаяние. Ni papa. И больше ничего. Entonces, el crecimiento viene después de arrepentimiento. Тогда- ¿Cuánto tú has crecido? ¿Cuánto has progresado en la revelación divina? Получается, что рост приходит после покаяния. Насколько ты вырос, насколько ты прогрессируешь в этом божественном откровении. Entonces, Pablo quería saber cuánto ellos habían progresado. Тогда Павел захотел понять, насколько они продвинулись. Porque tenían un maestro. Потому что у них был учитель. Entonces, para saber esto, le hizo algunas preguntas. Итак, для того, чтобы понять, он задает им несколько вопросов. El Espíritu Santo, ¿lo recibisteis cuando creísteis? Приняли ли вы Святого Духа, уверовав? Ellos dijeron, ni hemos escuchado del Espíritu Santo. Они сказали ему, мы даже и не слыхали, что Дух Святой есть. Él les dijo, ¿en qué fuisteis bautizados? Он сказал им, во что же вы крестились? Ellos dijeron, en el bautismo de Juan. Они отвечали, в крещение Иоаннова. Pablo enseñó y dijo, Павел сказал, el apóstol, апостол, el pastor, пастор, Juan bautizó con bautismo de arrepentimiento, Иоанн крестил крещением покаяния, diciendo que el pueblo que creyese en aquel que vendría después del que predicaba, ese era el Cristo. говоря людям, чтобы веровали в грядущего по нем, то есть в Христа Иисуса. Eran discípulos. Это были ученики. ¿Eran creyentes? Они были верующими? No. Не. Si no habían escuchado del Espíritu Santo, Если они даже и не слыхали о Святом Духе, ¿cómo eran creyentes? какими верующими они могли быть? Veo que tenéis una confusión bestial. Я вижу, что у вас очень сильное заблуждение. Una confusión bestial. Сильное заблуждение. Nadie dice al Padre Señor si no es por el Espíritu Santo que mora en él. Никто не скажет
Иисусу Господь, как только через Духа Святого, обитающего Repite в нем. conmigo, nadie dice al Señor, Señor, si no es por medio del Espíritu Santo que mora en nosotros. Повтори вместе со мной. Никто не назовет Господа Господом, как только Духом Святым, обитающим в нас. Estos no conocían al Espíritu Santo, ni habían escuchado del Espíritu Эти Santo. люди не знали и даже не слыхали о Духе Святом. ¿Cómo eran creyentes? Какими верующими? Или как они могли быть верующими? Cuando oyeron esto, fueron bautizados en el nombre del Señor Jesús. Услышав это, они крестились во имя Господа Иисуса. Aquí es reducida la información, pero aquí fueron bautizados en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Да, здесь немного сжатая информация, но они крестились во имя Отца, Сына и Y Святого habiéndole Духа. impuesto en las manos Pablo, vino sobre ellos el Espíritu Santo. И когда Павел возложил на них руки, сошел на них Дух Святой. Y hablaron en lenguas И они стали говорить y языками profetizaban. и пророчествовать. Podíamos estar mucho tiempo hablando de esto. И мы могли бы потратить очень много времени, говоря обо всем этом. Romanos 8. 8 глава Римлянам. Versículo 9. 9 стих. Creo que es este, sí. Si alguno no tiene el Espíritu de Cristo, no es de él. Если же кто Духа Христова не имеет, тот и не его. Repite conmigo. Повтори со мной. Si no tienes el Espíritu Santo, Если не имеешь Святого Духа, no eres de él. ты ему не принадлежишь. No importa que adores, Неважно, если ты que поклоняешься, vengas a Istra, приезжаешь que в vayas a Истру, Samara, ездишь в Самару, que vayas a Etiopía, поедешь в que Эфиопию, leas las Escrituras, читаешь que des Писание, limosna, даешь que милостыню, ores, молишься, que creas, веришь, que te bautices. крестишься. No importa. Неважно. Cuando uno cree, el Espíritu Santo viene a vivir en ti. Когда человек верует, Дух Святой приходит обитать в тебя. Si no, ¿cómo crees? В противном случае, как ты веришь? ¿Cómo eres guiado a la verdad si no es por el Espíritu Santo que Если mora не en ti? Дух Святой, то кто тебя наставляет или ведет на всякую истину? ¿Cómo se hace eso? Как это получится? Dímelo, explícamelo. Скажи мне, Entonces можешь aquí te это he contado объяснить? 5 historias. Хорошо, я тебе рассказал 5 историй. Una, era creyente, И в одной только necesitaba поправление. верующий, ему нужно было немного поправления. ¿Creyó Simón? Dice que sí. Симон уверовал, написано, что да. Pero por él no oraron. Но за него не молились. El etíope tenía una simpatía por el cristianismo, Эфиоплянин, он симпатизировал христианству. pero no sabía Isaías si el cordero al matadero era Но он не понимал Писание Isaías из o otro, Исаии. no sabía. Овца, веденная на заклание, сам Исаия или кто-то другой. Cornelio, Корнилий, él oraba, он молился. él pedía, él hacía limosna, Он просил, давал милостыню. pero un día fue escuchado. И однажды был El día que услышан. fue escuchado, В тот самый день, el когда был Señor услышан, movió su ejército Господь, Он привел в движение свое y войско. mandó un ángel И послал ангела. y mandó un pastor И послал para пастора. que le explicara lo que él tenía que escuchar. Чтобы тот ему объяснил то, что тот должен был услышать. Escuchó lo que el pastor le dijo Он услышал, выслушал то, что пастор ему y сказал. creyó él y toda su И familia. уверовал он и все его семья. Apolos, Аполлос. él llegó a la ciudad de Éfeso Он приехал в Эфес, siendo pastor de Corinto. будучи пастором в Коринфе. Y cuando llegó a Éfeso, como era pastor de Corinto, le dieron lugar en la sinagoga. И придя в Ефес, так как он был пастором Коринфа, ему дали Y él возможность predicó en la в sinagoga. синагоге. И он проведывал Porque él tenía в синагоге. elocuencia de predicar constantemente en Corinto. Потому что он имел дар красноречия и постоянно проповедовал в Y Коринфе. Priscila y Aquila, que Pablo les dejó en Éfeso, ¿sí? Le escucharon y le dijeron, hermano,
немножко, И Прискила и Акила, которых расширять нужно. Павел оставил в Ефесе, они его отозвали и сказали: брат, Y Pablo немножко надо encontró расширить. a unos que eran discípulos, И Павел встретился с теми, кто был учениками. eran seguidores de Juan el Bautista. Они были последователями Y se Иоанна quedaron como Крестителя. seguidores de Juan el Bautista. Y se quedaron como seguidores de Juan el И они Bautista. так и оставались учениками Иоанна Крестителя. ¿Sí? Ellos no entendían, no habían aceptado al que venía después de él. Они так и не поняли и не приняли того, который пришел после Иоанна Крестителя. Entonces Pablo vio en ellos una falta de... И Павел увидел в них недостаток. Él vio que aunque estaban evangelizando, sí, no había nivel. Да, получается, что он увидел, что хотя бы они евангелизировали, но у них уровня не было. Y Pablo quiso saber cuánto habían crecido en la escritura. И Павел захотел понять, на каком уровне у них познание Y Писания. les habló del Espíritu Santo. И он им говорил о Y le Духе Святом. dijo, cuando creísteis, И он сказал: вы когда recibisteis el уверовали, Espíritu, вы получили Святого esto es una Духа. pregunta normal y corriente. Это вполне нормальный Esta es una вопрос. pregunta de parvulitos. Это первоклашек, вопрос для Porque первоклашек. si no, cristianismo tiene que ver con tu oración. Потому что в противном случае христианство твое все сводится только к молитве. No tiene que ver con una contestación ni con un poder que te arrastra. No, tiene que ver con que tú oraste. Получается, что это все связано только с молитвой, которую ты вознес, но не является ни силой свыше, которая тебя просто захватила. Le dijo Felipe, le dijo al mago, Pedro le dijo al mago y le dijo, nadie puede comprar el poder de Dios. Да? И Филипп, и Петр, они сказали колдуну: никто Nadie не puede может comprar el купить. don de Dios. Никто дар Божий не может купить. Nadie. Никто. Nadie. Никто. Entonces es porque Dios te lo da. Это потому, что Бог Es porque тебе Dios дает. te escucha. Это потому, что Бог тебя услышал Y viene и приходит a rescate. для того, чтобы вызволить тебя. Manda un ángel. Он que te посылает ponga al ангела, corriente. который тебя ставит в курс. Iglesia, Церковь. me encantaría que pudierais entender esto. Мне бы очень хотелось, чтобы вы могли понять это. Me encantaría. Мне очень хотелось бы. ¿Sí? Да? Me encantaría Мне очень хотелось бы. que en medio de nosotros hay personas que son creyentes y viven como no creyentes. Да? Среди нас есть люди, которые верующие, а живут как неверующие. Viven su vida Живут своей жизнью y luego piden perdón. и потом просят прощения. Hace falta leer la escritura. Нужно читать Писание. Porque la escritura es la que te dice a ti. Потому что Писание именно то, что и говорит с тобою. Esto es como un espejo. Это как зеркало. Esto es como un espejo. Это как зеркало. Que aquí te dice cómo estás. Да? Здесь тебе говорится, каков ты. Аминь. Esto es lo que te lo dice. Вот кто Entonces, тебе говорит cuando об этом. hablamos de fruto, И поэтому, когда мы говорим о плодах, claro, hay un fruto cuando uno está en Cristo. конечно же, плоды есть у того, кто во Христе. Y Pablo te deja en Éfeso, И Павел тебя может оставить в Ефесе. o te deja en Corinto, Или оставит тебя в Коринфе. o viajas con él Или ты с ним путешествуешь. y hablas en la sinagoga. Или говоришь в синагоге. Tienes algo que decir, И у тебя есть что, No чем entiendes поделиться. todo. Не все понимаешь, pero creces, но растешь. creces. Растешь. Cuando no sabes, es un problema. А вот когда не знаешь, это уже проблема. Es un problema Это уже проблема. y un problema grande. И это огромная проблема. Entonces, después de haber hablado todo lo que hemos hablado, Да? Ну, всего мы не могли бы охватить, о чем мы говорим. pero hemos hablado mucho. Но мы многое о чем поговорили. Hemos hablado mucho de un poder de Dios. Мы много уделили тому, что есть сила от Бога. Un poder de Dios vino sobre el etíope, Да? Вот эта сила от Бога сошла на эфиоплянина. ¿sí? ¿Da? Y se fue feliz. Он ушел Él después de счастливым. la experiencia, después de la explicación, fue creyente. Он после объяснения, после опыта, который у него произошел, Hacía стал rituales верующим. como creyente sin ser creyente. Да, он делал ритуалы, которые как будто бы выдавали его за верующего, но он не был верующим. Pero hacía rituales. Но
ритуалы Cornelio совершали. hacía rituales Корнилий, у него были de свои creyente ритуалы верующего, sin el Espíritu но Santo, без Святого Духа. pero hacía rituales. Но он совершал свои ритуалы. El mago dejó la vida antigua Да? Колдун, он оставил свою прежнюю жизнь y creyó и уверовал, y se bautizó. и крестился. Pero Pedro salió de allí y le dejó como no creyente. Но Петр вышел, сказал ему, и тот встал на свое место, неверующий. Apolos era creyente Аполлос был верующим, y se quedó como creyente un escalón más arriba de entendimiento de la verdad. и как верующий он поднялся на еще одну ступень понимания истины. Los discípulos de Juan, Ученики Иоанна, después de 60 y tantos años, по прошествии 60 лет, seguían siendo discípulos de Juan, продолжали оставаться учениками Иоанна, hasta que encontraron a Pablo. пока не встретились с Павлом. Y entonces fueron discípulos de Cristo. Вот с того момента они стали учениками Христа. Mira el corazón. Посмотри на свое сердце. Ten una oración donde el Señor te habla a ti, no tú a Él. Él te habla a ti. Да, имей такую молитву, вознеси такую молитву, где бы Господь тебе говорил, не ты ему, а он бы тебе Porque проговорил. oración hemos escuchado que es relación. Потому что мы слышали, что молитва – это взаимоотношения. Es lo que tú dices y lo que a ti te dicen. Это и то, что ты говоришь, и то, что тебе говорят. ¿Tú prefieres decirle mucho a Él o que Él te diga mucho a ti? Что предпочитаешь? Побольше, чтобы ты ему сказал, или чтобы больше он тебе говорил? Pues para eso hace falta dejar que el corazón se predisponga. Тогда для этого нужно позволить, чтобы сердце расположилось. El Señor te puede hablar, Да? Чтобы Господь смог тебе проговорить, que pueda aclararte чтобы мог тебе внести ясность. aquellas cosas que no entiendes. Внести ясность там, в чем ты нуждаешься. Respeta a tu pastor, los hay, Уважай своего пастора, они есть. los hay. Они есть. Y el Señor les ha puesto И Господь их поставил. y tienen algo que decirte. И у них есть что сказать тебе. No te defiendas. Не защищайся. Escucha a personas que son hombres, Слушай людей, которые, да, они люди. son hombres, Они люди. con un entendimiento С определенным пониманием, un poco superior. которое немного повыше. No nos podemos comparar todos con todos. Мы не можем друг друга, все друг с другом сравниться. No lo hagas. Не делай этого. Procura aprender, Постарайся научиться, procura crecer. постарайся расти, вырасти. No todo lo que vemos y ora es cristianismo. Не все, кому мы видим, и они молятся, не все, что мы видим и молимся, No это todo el que levanta христианство. las manos es cristianismo. Не все, что поднимает руки, это христианство. Entonces deja que el Señor te guíe y te hable, Поэтому позволь, чтобы Господь тебя вел и говорил тебе. te ponga en una claridad total. Чтобы Он ясность внес тебе. Que el Señor te diga, hijo, adelante, vas bien. Чтобы Господь сказал тебе, сын, хорошо идешь, иди вперед. Entonces, no he tratado de honrar a pastores, Да? No, Я no tratado. сейчас не старался почтить особенно пасторов, pero veo pastores en la Biblia, veo diáconos que hacen función de pastor en la Biblia, но вижу пасторов в Библии, диаконов, которые выполняли роль пасторов. veo pastores que imponen manos, Видим пасторов, которые возлагают руки. veo pastores que instruyen la iglesia. Вижу пасторов, которые наставляют церковь. Si nos comparamos como hombres, Если мы будем сравниваться друг с другом как люди, somos hombres, мы всего лишь люди. pero Dios, Но Бог en su ejército y en su servicio, escoge a hombres para que prediquen a hombres. Бог
Он через свое воинство и через свое служение избирает людей, чтобы те, в свою очередь, проповедовали другим. Para mí esto tiene que ver lo que hemos hablado, И для меня все это тесно связано с тем, о чем мы говорили. responder al amor de Dios. Responder al amor de Это Dios. ответить на Божью любовь. Para mí esto tiene que ver con hay mucho campo y pocos obreros. Да, для меня это тесно связано, что поле огромное и мало работников. Para mí esto tiene que ver con pasos de fe. Для меня это связано с шагами веры. Para mí esto tiene que ver con un fruto que respalda una creencia. Для меня это связано с тем плодом, который подтверждает твое вероисповедание. Para mí esto tiene que ver Для меня это con связано un amor que sobreabunda. с той любовью, которая преизобилует. Hemos hablado de la iglesia de Tesalónica. Мы говорили о церкви Nos han Фессалоникийцев. dicho que tenía un amor que crecía y una fe inigualable y la ponían como ejemplo en otros lugares. Мы читали о них, что их любовь возрастала, и их вера, она умножалась и приводилась в ¿Quién escribió пример. esa carta? Кто написал это послание? Pablo. Vale, si tú lees en el capítulo 4, Pablo les está hablando a la iglesia de Tesalónica y les está diciendo, hermanos, estáis equivocados. Но если ты обратишь внимание, в первом послании, в 4 главе, он пишет и говорит: братья, вы немного заблуждаетесь. Los que han muerto en el Señor Те, которые умерли в Господе, nos precederán. они нас опередят. Ellos creían Они верили, que la recompensa solo era para los que vivían cuando Cristo volviera y Они- estaban en vida. Они верили так, что награда, воздаяние ждет только тех, которые при жизни встретят возвращение Христа. Y les dice, hermanos, no es bueno que ignoréis a los que han muerto en el Señor. И он им говорит, что нехорошо, чтобы вы оставались в неведении по поводу усопших. Los que han muerto en el Señor, Те, которые умерли cuando в Cristo Господе, aparezca en las nubes, когда Христос, Он, resucitarán primero. придет на Y luego облаках, nosotros que quedamos en vida les seguiremos. они первые воскреснут, а уже потом мы, которые при жизни, мы последуем вместе с ними. Vale, Tesalónica era una buena iglesia. И смотрите, Tenía Фессалоникийская buena церковь enseñanza. хорошая, церковь, у нее была хорошая доктрина. Pero el pastor les habló de aquellas cosas en las que estaban confundidos. Но пастор им говорил именно о тех вещах, в которых они ошибались, заблуждались. Les habló de que hay una resurrección Он им говорит о воскресении, y se la explicó. и он им объяснил это. Y les dijo, ellos irán antes que nosotros. И объяснил им, сказав, что они первее нас туда Entonces somos придут. iglesia. Мы церковь, Necesitamos una corrección. и нам нужно исправление, исправление. Necesitamos un entender. Нуждаемся в понимании, Necesitamos crecer. нуждаемся в росте. Necesitamos llevar fruto. Нам нужно Caminar en приносить fe. плоды, ходить в вере, Amar. любить, ¿Sí? Estar gozosos. быть с ликованием, жить в радости. Pues que el Señor nos bendiga. Да благословит нас Господь Nos bendiga mucho обильно, para poder entender чтобы мы могли вырасти. que no todo es cristianismo. Не все подряд это христианство. Somos escogidos con un motivo. Мы избраны с определенной целью Llevar fruto. приносить плод. Eso lo hemos escuchado claro, ¿no? Это мы, об этом мы слышали, да? Pues ánimo. Тогда вперед. Que el Señor nos bendiga. Да благословит нас Господь.